Петр Вяземский. Береза. Средь избранных дерев береза не поэтически глядит, но в ней душе родная проза живым наречием говорит. Милей всех песней сладкозвучных, от ближних радостная весть, хоть пара строк собственноручных, где сердцу много что прочесть. Почтовый фактор на чужбине, нам всем приятель дорогой, в лесу он просек, ключ в пустыне, нам проводник в стране чужой. Из нас кто мог бы хладнокровно завидеть русское клеймо? Нам здесь и ты, береза, словно от милой матери письмо.